Нет такого ощущения. Ты с отчимом? Да. Ты с отчимом был? Я вот с отцом. Нет ощущения у нас, как у будущих отцов, что отцы недооценены. Ну, то есть всегда говорят: мама, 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 мама. Очень мало как будто роли выделяется папе. В том плане, что нет такого, что отец — это святое. Да, Нет всегда такого, так. что, обидно немножко как будущим Ну, отцам. лично я в моей жизни одного отца воспитания не было, и как-то у меня вообще нету любви такого, что вообще пахан. Даже мне мать заменила и отца, и потом очень появился ему от души. А вот пахан, он даже мне не звонит, мой родной отец. Я, кстати, его еще в Москве увидел в 6 утра, когда уезжал. Он, блядь, прикинь, братан, у меня пахан, он строитель родной. И он в Москве где-то работал, и в позапрошлом году я куда-то ехал в 6 утра, куда-то. И я, прикинь, вот просто еду, и вот так просто вот так